привет, с вами Никита. И сегодня я покажу мое оружие. И съемщик Лешина. Сегодня я буду играть в снайпера. Снайпер -снайпер. Недавно я сходил в магазин. Сегодня. Даже давно, сейчас. Я вот хочу протестировать мой автомат. Снайперскую винтовку вот такую. Видно я на весь экран. Ну сейчас мы ее здесь покажем. Вот она такая вот сама. Ножки, все есть. Лазерная указка, все есть. Так, есть. Ну на всякий случай бинокль, чтобы увидеть, куда сейчас нам надо стрелять. Так, подожди, я сейчас это для навески. Ну, покажи. Вот все мои патроны. Я буду стрелять желтыми, но не металлическими. Предупреждаю, это у меня травмат за 4000. Так. Сейчас. Ну, короче, сейчас посмотрим сначала. Где можно стрелять. Так, там видно голуби, диван, машина и вот дяденький Ну ладно, я попробую какое-нибудь стекло стрельнуть там. Ага, вон там. Еще есть. Так, ну ладно. Сейчас зарядим наш автомат. Ну, стоит есть, мне поскольку так. Ну, все равно. Ну, посмотри. Она не, пластмас... не пластмассовая, она металлическая, реально тяжелая. Вот, тяжелая. Сейчас я сюда закину патрончику, заряжу ее. Хотя попробуем один раз стрелять. То, чтобы, ну, мало не что я по стеклам там стреляю. И если увидит эту снайперскую винтовку, это же травма. Это ж... человеку, если попасть куда-нибудь, это больно. ну ладно. Наш сейчас человек нажмет на паузу, и когда будет все готово. Вот, короче, все у нас готово. Вот немножко. человек идет. Ну да, ладно. Ой, я ж не даже не зарядил. Сейчас. Таки что-то камера не дотянет оттуда. Да какая разница, потому что я стреляю сейчас не лазить Так, патрон один выпал уже. Ну, сейчас, погодите, проверим обойму. У меня всегда патроны выпадают. Вот так вот нормально. Если сейчас это не упадут. Да уж. Все, короче, последний патрон остался. Так. Уже завершено. уже кто-то разговаривает что то выстрела так сейчас быстренько подними патроны не всегда если снабжевскую винтовку обернуть телефон если снаряскую винтовку обернуть снимать. Ну, повернуть то есть вот все время патроны выпадают Так. так, и главное сейчас без переворота поставить. машину попал. Так. Вот наведи кого на ту синюю машину. Видно там синюю машину? Да, я, короче, поснимаю. А вот оператор Лёша. <laughs> Сейчас покажу вам ту машину, в которую я попал. Вот видите, синяя. Если там присмотреться, то она синяя. Ты как голубенькая. вот, и как раз я в нее попал. Так, ну ладно. Так, далее, далее. Подписывайтесь на мой канал. <клышко> я вот буду дальше снимать, снимать выстрелы. Да. Вот, размышлять все Так, ну ладно. Всем пока. С вами был и рассказов Никита. Ну, это даже было не обязательно. Короче, Никита. Леша съемщик, я тестирую, ну, я все тестирую. И вот, давай, ну, давай, всем удачи, всем пока, не забудьте подписываться и ставить лайки. И давай, последний раз с это снайперская винтовка.